Это так нечестно! Как я мог так умереть? Бутылки пива пьяного босса! Даже мой отец издевался надо мной, и я все это пережил! Как я мог умереть от чиха? Это все, что его тревожит? Шоком была причина его смерти. Ты ведь втайне ужасно гордился своей выносливостью, не так ли, сын мой? Извините меня, я потерял контроль. Прошу, продолжайте. Я объясню тебе, по какой причине я привел тебя сюда.